Значит, информирую по расследованию дела о нападении на журналиста Сергея Лещенко, Мустафу Наема, Светлану Залищук, которые стали, как вы знаете, избранными народными депутатами по списку блока Порошенко. Милицией было установлено семеро лиц, которые напали на микроавтобус, на котором перемещались указанные журналисты-народные депутаты. Значит, эти семеро лиц были вчера задержаны, допрошены, были проведены очные ставки с водителям и сопровождающими лицами журналистов, которые лично видели, кто бросал камнями в их микроавтобус. Милиция обратилась в суд с просьбой задержать всех семерых лиц как злостных хулиганов по взятиям меру пресечения в виде ареста. Суд согласился в числе четырех лиц, они задержаны и арестованы судом на два месяца. Одного гражданина суд отказался арестовывать, потому что он оказался участником антитеррористической операции, и у него есть ранение в ногу, но, как видите, это не помешало ему принять участие в нападении на журналистов и кидании кирпичей в их микроавтобус. И двоих, двоих задержанных, которых суд посчитал, что они были, так сказать, на подхвате, они отпущены на личное обязательство являться к следователю. Тем, тем самым хочу заключить, что милиция работает на этих выборах, так как и должен работать правоохранительный орган в демократическом государстве. Дальше мы будем выяснять, кто был заказчиком, организатором приезда этой группы лиц в данный населенный пункт, с какой целью они там прибыли и кто оплачивал, возможно, их услуги по, так сказать, силовому сопровождению избирательной кампании в данном округе, для того, чтобы найти, кто за этим всем стоял.